любых практически. Да, чувство юмора есть у меня. Да нет, не было случая, чтобы посмеяться над собой. С детьми работаю, поэтому чувство юмора без него никак. Кто его знает, в каких случаях. Ну что-то такое скажешь, что и самому смешно. Бывает очень часто. Смеюсь, когда хожу не туда. Упала как с лесопета и смеялась. Плакать стыдно, а я смеюсь. Нелепые бывают случаи. Над собой, не знаю, над другими очень часто. Ну, что-то одел не так. Может, кофту наоборот одел, сможешь на себе. Ё-моё, блин, как я ходила все это время.